Следующим комплектом в работу зашли 22 диски. Диски полностью песочили, отремонтировали, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, а основной цвет будем красить черный бандированный мат. В конце видео покажу готовый результат этого комплекта. Прошел у нас цикл печи, 22 диски выехали. По черной грунтовой подложке сейчас идет процесс нанесения основного цвета. В конце видео покажу готовый результат. Прошел у нас финальный цикл печи, показываю готовый результат. 22 тесловских дисков, в основном цвете черный бандированный мат. Все получилось хорошо, подписывайся на наш канал.